Ну, мы уже провели не одно заседание на тему Россия и тюркский мир, пути к сотрудничеству. Вот. Мы здесь собрались для того, чтобы сегодня обсудить, что мешает, что стоит на этом пути, что мешает дружбе России с тюркскими народами, бывших стран СНГ, а также с Турцией, да? Почему эти контакты полезны для России, выгодны даже для России. Вот это надо обсудить. Так? Вот. И, может быть, в конце посмотрим, как решать практически эти задачи. Самым, мне кажется, с моей точки зрения, самым главным. Если есть понимание проблемы, то проблему можно решить. А если нет понимания проблемы, то проблема не решается. Это первый тезис. Кризис понимания ситуации в мире, в культуре, политике и так далее. Это значит второй тезис. Третий тезис в том, что это понимание и решение этой проблемы есть определенный опыт в истории, культуре, религии, в частности, тюркских народов. Ну, в свое время я написал концепцию «Россия-тюркский мир». Я ее опубликовал и всем известил, всем заинтересованным народом. Поэтому я повторяться не буду, значит. Вот там написано, что, в принципе, чем это выгодно и как это исторические связи иметь с тюркским миром. А теперь, значит, давайте конкретно, что мешает сотрудничеству России с тюркским миром. На протяжении десятилетий выживание тюркского народа, же родина, основная идеология Республики Дагестан. Говоря о России и тюркском мире, можно сколько угодно, но признать это все, свои основы одно и то же. Русский мир – это часть тюркского мира. И этот диалог с самим собой у нас получится. Действительно, есть трения между народами внутри России, даже между тюркскими. И как эти трения преодолеваются? Вот с украинским народом у нас тоже, значит, дружбы нету. Со славянским миром у нас вообще все плохо, понимаете, славянский мир, весь в НАТО уже сидит, все закрыто там, понимаете. Вот, куда деваться России? Но если стоит России на свои древние корни посмотреть, они-то, оказывается, тюркские, понимаете? И в русских словах мы находим тюркские слова, да? И в обычаях, допустим, чеченцев там тоже полно тюркских слов, так и они даже себя особенно не отделяют от тюркского мира. Мы пересечены с тюркским миром, вот, особенно в Советском Союзе, когда мы были, да? Семьи и родственные связи у нас, так и деловые связи, все у нас, все есть. И язык, главное, есть общий, общение, русский язык. Вот. Хотя, как бы мы ни относились к русскому языку, но это язык мощный, богатый язык, да, и он действительно служит общению. Но, к сожалению, сейчас постепенно пути расходятся. Знаете как? Вот. А сближение с тюркским миром, наоборот, поможет решить и кумыкскую проблему, и татаро-башкирскую, я считаю, и российско-украинскую проблему одновременно. Она многие проблемы решает. Качкарев Булат. Я представляю кумыкскую общину Москвы и одновременно, параллельно представляю с недавнего времени ассамблею народов Кавказа. Вот. Ну, начну как представитель кумыков. И, как правильно сказал Гаяр Эфенди, Гаяр Искандер, она существует вообще на всем постсоветском пространстве. Это все мины, бомбы замедленного действия, которые заложила большевистская коммунистическая власть, советская власть, заложила сюда, в нашу среду. Сделав эти границы произвольно, перемешав народы. Россия, тюркский мир. Правильно, первый основной вопрос для нас, тюрков России, это объединение тюрков внутри России. Да, вот здесь мы сидели за чаепитием, обсуждали, и вот Заур сказал, что проблема в том, что нам это искусственно навязано. Проблема башкиров с татарами искусственно навязана. Проблема на Кавказе тоже искусственно навязана. Опять же, возвращаясь к тому, что мы должны преодолеть. Тяжело, которые они 50-70 лет проводили, тяжело за там какие-то пару десятков лет преодолеть. Но народы, я такой посыл даю, что народы должны ее преодолеть.